Вы мне нравились и нравитесь. Теперь говорить можно честно. Время иссушает странности и ставит все на место. У меня от вас зуд и желание выпить, напрочь не совладать с постом. Оголтело прижаться со всей моей прыти к грудной клетке своим крестом. Мне с вами говорить хочется, без касаний, без всякой тонкости, голый до самых косточек, в любой выбранной плоскости. Мне с вами гулять под руку, вспоминать то, что было сказано. Мне нравится ваша выправка, и я несуразный.